Добрый день, друзья. Вот время 12 часов. Вот такая у нас погода пасмурная. С этой стороны деревья колышет. Сегодня 21 градус. Но, слава богу, дождика нет. На той стороне у нас солнце, а здесь солнца нет, как-то пасмурно. Не знаю, что на улицу одевать. Я эти дни хожу в сарафане, а сверху кофта у меня. Она такая тоненькая, шерстяная. И мне не жарко. Потому что ветер какой-то прохладный. Хотя 21 градус. Встала в 8 часов. Позавтракала, каши гречневой поела, чернослив, он еще осталось. А это у меня второй завтрак. Активия, бутерброд, сыр с маслом и чай. Это я через час съедаю. Мишке приготовила завтрак, намазку с чаем. Здоровье потихоньку, живем, и слава богу. Что-то давление у меня было вчера. Позавчера было, вчера, и сегодня я стала опять, у меня высокая, опять я выпила таблетки. То ли погода, то ли чего, не знаю. Вроде не нервничаю, ничего. Наверное, погода. Всем желаю прекрасной среды, всем прекрасного здоровья, счастья, любви, благополучия. А я тут приготовила кутабы по-татарски. Второй раз в своей жизни. Учусь еще правильно делать. Значит, тесто раскатывается, шарики формы, кружочек, как на чебурек. На горячую сковородку подсушивается каждый кружок, смазывается маслом, а потом закладывается вот такая начинка. 3 яйца, пачка творога, 2 ложки сметаны, зеленушка, я укроп добавила, адыгейская соль, перец и специи, кто какие любит. Закладывается типа формы чебурека, вот так. 2 штучки я уже съела, очень вкусно. Я не знаю, правильно и неправильно я делаю, но я только учусь, друзья. Я делаю по всем правилам, но как получилось. Я съела 2 штучки, очень вкусно. Заходите, кто любит кутабы по-татарски, это очень вкусно. Приятного всем аппетита. Всем желаю здоровья, счастья, любви, благополучия, мира на земле. Всех обнимаю, люблю. До свидания. Пока. Пока.